Жена на кухне качает пресс. Сын смотрит мультфильм в нашей спальне. Я пивом запил Егермастер под группу The Kills. Скоро выйду в парадную, чтобы покурить. Сосед на улице нарушает карантинный режим. Жена отвлеклась от тренировки, чтобы потребовать свою рюмку. Пришлось выпить еще раз с ней за компанию. В плейлисте заиграла группа Daft Punk. Голуби целуются на крыше, как в песне Аркадия Северного. Дилемма: уснуть сейчас или протянуть до вечера? Так легко быть счастливым, так приятно быть дураком. Расчлененный дуб били на дрова, чтобы позже отогреться в бане. Проходили дети, санок караван. Как бы я хотел быть в этом караване. Снег все утро нервно метил область. Мы не просто так лопаты подсушили. Новые поленья для сарая гордость. Старые приемы напрягали жилы. Кто спросил меня, где взять такой колун? Кто потом занял на похмелку? И кому сбивали в дурки колотун? Лица я не запомнил, да и видел мельком. Пытаюсь не курить до вечера, получается не курить до обеда. Сын есть, думаем о дочери, хорошо бы зачать ее до лета. Тут ночь на землю падает в четыре, похмельные в сарае шепчут духи. Теплицы ушли в отпуск, а пунктирный забор накренился, как спина старухи. Базланит трава в соседнем доме, их зиворотах не унять деревней. Я приушипился в сарае, кроме меня здесь больше никого и нет. Thank you.
Господь лил воду через сито, мы называли ливнем это. Куда ты столько накосил? Пугало тесто, тот и света. Сынок почмокивал у мамы, вареныш занял мое место. А пушкинские эпиграммы тесть кинул в печку, ну пиздец. Сельпо сегодня до 5, я докурил, допил кисель. Мне Палыч подмигнул, лети, пальцами показав нам всем. И кто-то спросит у сельчан, даст мне пузырь алкашки. Куда пропал я, где печально, кивнут на парня, говорят, у своей кошки.